Здравствуйте, дорогие друзья! Я с удовольствием представляю вам моих сегодняшних гостей, двух прелестных, замечательных женщин. Жанну Витез, дочь знаменитого режиссера Антуана Витеза. Именно об Антуане Витезе и пойдет у нас сегодня речь. И замечательного переводчика Елену Балаховскую, которая будет нам помогать в сегодняшнем нашем разговоре. Естественно, это большая удача для моей программы, что Жанна Витез оказалась волшебными путями здесь, в Москве, и мы получили возможность поговорить с ней о грандиозном, великом режиссере, ее отце. И причина эта по-своему тоже совершенно удивительная, замечательная, за что я хочу поблагодарить французский культурный центр. Это показ уникального фильма-спектакля, который потрясающим образом запечатлел одну из важнейших работ Антуана Витеза по пьесе Клоделя «Атласный башмачок». С этого мы и начнем наш разговор, потому что в электротеатре буквально только что прошел этот показ, и все, кто видел этот фильм, были совершенно счастливы. Конечно, надо было бы представить, собственно, Антуана Витеза и что-то сказать о нем, рассказать, потому что не все наши радио и телеслушатели знают об этом режиссере, к сожалению. Но я надеюсь, что после нашего разговора они получат возможность узнать об этом замечательном режиссере и в широком смысле настоящем, подлинном художнике много больше. Жанна, не могли бы вы рассказать чуть-чуть об этом событии, о показе фильма, о том, что значил этот спектакль для Антуана Витеза? Alors, mon père a monté 3 pièces de Claudel. Мой отец поставил 3 пьесы Клоделя: «Полуденный раздел», «Обмен» и хотел поставить «Атласный башмачок». Он очень любил Клодель, его язык, его слог, его способ письма. Je pense que je peux dire sans le trahir, par exemple, qu'il pensait que la langue française avait été, par exemple, rénovée par Claudel, Aragon et maintenant, évidemment, son nom m'échappe, il me reviendra. Mais, он считал, что Клодель как раз был из тех, кто обновил французский язык, что такие писатели, как Клодель, Арагон, это как раз люди, которые внесли новую струю во французский язык, и это настоящие поэты. И третий Клодель, Арагон и Селин, конечно, вот еще это имя. Par ailleurs, mais je veux dire, il pensait que l'écriture de Céline était un renouvellement de la langue française. Что бы мы ни думали о Селине, но все-таки для Витеза Селин это было обновление французского языка. Étant une sorte d'immense réécriture de Partage de midi avec une fin, parce que parfois on a monté le soulier de satin seulement les 3 premières journées, ce qui enlève une conclusion.
Il a voulu monter le soulier de satin comme une grande aventure, un grand voyage dans la langue. И поскольку «Атласный башмачок» — это завершение и продолжение полуденного раздела, и часто эту пьесу ставят только первые 3 дня, а Витез хотел поставить ее целиком и показать все то обновление языка, которое в ней присутствует. On peut peut-être dire aussi naturellement, dans le soulier de satin, il y a une centaine de personnages, mais peut-être qu'il pensait que le personnage principal, d'une certaine façon, c'était la langue et le langage. В «Атласном башмачке» около 100 персонажей, но он думал, что, наверное, главный герой этой пьесы – это язык. Et ce qu'il aimait aussi, ce qui le touchait, c'était toute la dimension autobiographique du soulier de satin. И ему было также очень близко то, что есть автобиографического в этом произведении. Tous les secrets, toutes les contradictions de cet homme, Paul Claudel. Все тайны, все противоречия этого человека, Поля Клоделя. On sait un peu, voilà, Paul Claudel qui était cet homme bourgeois, catholique, qu'on peut un peu qualifié comme ça. On pourrait dire qu'il était un peu réactionnaire. Ensuite, il faut faire attention aux mots qu'on emploie. Поль Клодель — этот представитель буржуазии, католик и, может быть, даже реакционер, хотя нужно очень осторожно относиться к этому слову, ну, скажем так. Et ce qui l'intéressait, c'était les failles de cet homme et les contradictions violentes qu'il a vécues. Но его интересовало то, что в этом человеке как раз не сходилось, те противоречия, которые он переживал внутри себя, те недостатки человеческого существа, которые в нем проявились. Et ce qui l'a intéressé aussi, je pense, dans le soulier de satin, c'est que comment dire, c'est essentiellement théâtral. Parce que ça se passe dans le monde entier et il faut que le monde entier tienne dans le théâtre. Naturellement, toutes les pièces de théâtre de Claudel sont du théâtre, mais le soulier de satin, c'est vraiment immense. Et il disait, il n'y a qu'un petit théâtre et qu'un petit plateau qui peut représenter le monde entier. И в «Атласном башмачке» его интересовала прежде всего эта театральность, это квинтэссенция театральности, поскольку действие происходит во всем мире, и в то же время оно заключено на одной маленькой сцене, в одном маленьком сценическом пространстве. И вот эта театральная сторона произведения Клоделя была чрезвычайно близка Витезу. Voilà. Спасибо. А вот все-таки это достаточно неожиданно, такой глубокий и точный интерес Витеза к Клоделю. Вы на это уже намекали, при том, что Витез был воспитан в левых взглядах, насколько я понимаю это, я очень осторожно это говорю. Все-таки, если я не ошибаюсь, в начале 60-х годов он был чуть ли не секретарь французского поэта, замечательного Луи Арагона, о котором вы тоже вспоминали. Потом, если я не ошибаюсь, он разочаровался в этой идеологии левой, коммунистической, но все-таки Клодель максимально противоположен ему. В его отношении к Клоделю была эта дистанция? Или он полностью сливался с ним, как с личностью? Был ли сам Витез верующим человеком, тем более католиком? Потому что без католицизма трудно представить себе месседж и даже язык, которым пользовался Клодель. Alors, il n'était pas du tout catholique. Нет, он совсем не был католиком. Il n'était pas du tout croyant. И не был верующим. Son père était anarchiste. Отец его был анархистом, родители были анархистами. И родители встретились в анархистских кругах.
Он был членом коммунистической партии. Не помню, в каком году он в нее вступил. Mais sa grande théorie, c'était que on a droit à tout. Но его основная теория... Et on a droit à tout le vocabulaire. Il disait même le vocabulaire religieux, je ne vois pas pourquoi je ne pourrais pas l'utiliser, même en n'étant pas croyant. Il disait la grâce, je peux utiliser le mot la grâce. Ça veut certainement dire autre chose, enfin oui, autre chose pour moi que pour un croyant, mais on peut avoir la grâce, on peut avoir la foi. Par exemple, dans Le Soulier de satin, moi je jouais la bouchère dans la 4e journée, et la bouchère a une scène avec Marie des 7 épées, qui est la fille de Rodrigue, de Don Rodrigue, et la bouchère se noie alors que Marie des 7 épées marche sur l'eau. Nous, enfin, Antoine Vitez l'avait fait marcher sur l'eau. Ce n'est pas écrit dans le texte, mais elle marche sur l'eau. Il y a une sorte de miracle. Elle marche sur l'eau. En tout cas, elle ne se noie pas et elle rejoint le bateau de Jean d'Autriche. Et en fait, c'est parce que la bouchère n'a pas la foi. Mais moi non plus, je ne suis pas croyante, mais je peux comprendre ce que c'est de ne pas avoir la foi. Je peux ne pas croire, pas forcément en Dieu ou autre chose, mais dans toutes ces notions, il disait que chacun a droit à tout, que chacun a droit à tout le vocabulaire, à toute la littérature du monde entier, à tout, et qu'on s'approprie et qu'on fait avec ces choses-là, comme on peut. Он говорил, что все имеют право на все, что мы имеем право сделать своим, и каждый человек имеет право сделать своим весь словарь, который есть. И почему нельзя использовать, например, слово «благодать»? Да, конечно, не верить в Бога, но это не значит, что нельзя использовать слова, которые используются в церковной речи, которые связаны с верой. Вот, например, я играла мясничиху в четвертом дне, в четвертом дне атласного башмачка. И там есть персонаж Марии Семишпажная, которая идет по воде. Да? И она идет по воде, потому что она верит в Бога. А я была неверующей. И что? Все равно для творчества это возможно. Это, нет никаких ограничений, нет никаких препятствий для этого. То есть Витез относился к режиссерам универсального метода. Насколько я понимаю, возможно, вы сейчас перевернете мое представление об Антуане Витезе. И в зависимости от автора он мог уходить в психологический театр, сложно простроенный, где внутреннее существование человека становилось самым важным, или он мог оказываться на территории отчуждения, скорее брехтовского подхода, или участвовать в производстве того высокого, в высоком смысле декламационного, риторического театра, который свойствен французской традиции. Правильно ли это? Или все-таки он, как человек, в первую очередь ставящий свой театр наравне, или как предметом театра ставящий язык, развивал именно традицию языкового, риторического, декламационного в высоком смысле театра? Non, universel, c'est-à-dire qu'il pouvait suivre, suivant l'auteur qu'il mettait en scène, il pouvait suivre les principes sur lesquels cet auteur était basé. C'est-à-dire qu'il pouvait faire du théâtre psychologique avec des mouvements psychologiques compliqués, des motivations compliquées, ou au contraire, il pouvait aller du côté de Brecht, de la distanciation, ou au contraire aussi suivre la tradition du théâtre classique français, de la déclamation rhétorique. Ou quand même, donc il pouvait faire de tous ces genres, ou au contraire il était pour, et
créé du théâtre, surtout du théâtre centré sur la langue, et dans ce sens, il était héritier donc, de la tradition française. Alors, c'est compliqué de répondre. Alors, il disait toujours, on peut faire théâtre de tout. Он говорил, театр можно сделать из всего. Donc, je ne sais pas si ça veut dire que c'est universel, mais il disait, on peut faire théâtre de tout. Il avait inventé, bon, ensuite, je ne m'avancerai pas, je ne suis pas non plus une spécialiste des études théâtrales, mais il a quand même inventé, on peut dire quand même, ce qu'on appelle le théâtre-récit, c'est-à-dire qu'il a fait du théâtre non seulement avec donc des alexandrins, Jean Racine par exemple, il avait monté Phèdre, d'ailleurs il voulait le remonter à Moscou juste avant sa mort en fait, mais il avait fait du théâtre donc avec des romans, avec un roman d'Aragon, par exemple, qui était Les Cloches de Bâle. Il en avait fait un spectacle qui s'appelait Catherine. Et il avait fait des petites formes aussi avec des articles de journaux. Et théâtre de tout, c'était aussi théâtre ici, dans cette pièce-là, avec ce qu'il y a. C'est-à-dire avec, si on n'a rien, on prend des chaises. Il a fait du théâtre au début comme ça, parce qu'il n'avait pas du tout d'argent ni de subvention. Donc il faisait du théâtre dans des petites salles, de banlieue. Donc il prenait ce qu'il y avait dans la salle. Не знаю, можно ли назвать это универсальным, но он говорил, что театр можно делать из всего. И, конечно, он ставил и классические произведения французской драматургии, там, например, Федру Рассина, да, и, кстати, спектакль, который он собирался поставить в Москве, но не успел из-за своей кончины. С Аллой Демидовой, если я ошибаюсь. Avec Алла Демидова. Да. Donc, mais aussi, но он также превращал в театральные произведения романы. Так он поставил спектакль «Катрин» по роману Арагона «Базельские колокола». И таким образом принес на сцену повествовательное произведение. Он ставил также спектакли из газетных фрагментов, из каких-то статей, которые находил в периодике. Но он также умел и любил ставить спектакли из ничего, с тем материалом, который есть. Вот он находится в этой комнате, и из того, что есть, ставят спектакль. И многие годы, пока он не был известным, у него не было своего театра, он работал в театрах в парижских пригородах, и там делал театр без ничего, без денег, из подручных средств, с помощью того, что у него было. Il ne faisait pas non plus commerce de pauvreté, entre guillemets, c'est-à-dire que quand il a eu la possibilité d'avoir de l'argent, des subventions pour faire du théâtre avec des décors, il était content aussi. Il ne faisait pas commerce de ça, mais il disait toujours, si un jour on ne me donne plus de subventions, je referai le théâtre que je faisais au début avec une table et 2 chaises, et c'est du théâtre. Он никогда не настаивал на бедности в театре. Когда он получил возможность ставить спектакли с декорациями, с достаточным бюджетом, то он с удовольствием это делал. Но он всегда говорил, что это хорошо, но если вдруг окажется, что снова у него не будет этих субсидий, не будет этих денег, то он опять вернется к тому, чем он занимался раньше, и будет делать театр без ничего или из ничего. Вот. Но это не было специальным творческим принципом. То есть он был очень свободный человек, я так понимаю. Oui, on peut dire ça, et il était libre, et il laissait ses acteurs très libres aussi. Он был свободен и оставлял свободу своим актерам.